Так, куда? Ну все, так. Что там у нас? Нормально все. Да. Интересно, это куда меня кашель этот гребаный? Ребята, всем привет! Вы на канале Огеморт. И добро пожаловать на мое новое видео. Так, сколько у нас там по времени? Это неправильные часы. Забыл, что поменять нужно. Я купил себе квартиру. Так, ребята, поехали на работу. Поехали на работу. Ребята, я же купил себе машину. Продал я 14 и купил 99. Вот она стоит. Ребята, как вам? Мне как нормально тачка, машина вообще нормально все. Оранжевая точила вообще нормально. Цвет. Ребята, зацените одежду. Это не Гуччи, просто пацанская одежда. Просто пацанская одежда и все, ребята. Так, давайте позвоним Ярику. Так, 023 593 773 61. А ну-ка, ща я ему позвоню. Короче, позвонил я Ярику, все нормально, приехать нужно. Так, Ярик поехал в Москву. Давно уже поехал в Москве. Он сказал, что нужно поехать к Белому. Давайте, ребята, поехали к Белому. Встречаю рассвет, и как бы душа тут не пела, но нас больше нет, нас больше нет, нас больше нет, тишина. Мрачные будни, наступит день судный. Люди как люди, так же трудны, так же и грубы. Враги, други, в итоге всех нас срубит. И останется лишь тишина. Прости меня, мама, за слезы. Прости, любовь, за несерьезно. Но лучше поздно, чем никогда. Осознать, кто я и где я. Где я? Туманом дождем, под майским солнцем рожден, а тишина мой дом. И как над головой небо снова Все, ребята, приехал я. Так, Белый, что ты там хотел? Ага, да, понял. Все, давай, поехали. мрачные будни, наступит день судный. Люди как люди, так же трудны, так же и грубы. Враги, други, в итоге всех нас срубит. И останется лишь тишина. Прости меня, мама, за слезы. Прости, любовь, за несерьезно. Но лучше поздно, чем никогда. Осознать, кто я и где я. Где я? Где я? Где я? Где я? Туманом
майским солнцем рожден, а тишина мой дом. И как бы не было туго нам, побольше люди добра, добра. Над головой небо, снова один встречаю рассвет. И как бы душа тут не пела, но нас больше нет. Нас больше нет. Нас больше нет. Над головой небо, снова один встречаю рассвет. И как бы душа тут не пела, но нас больше нет. Нас больше нет. Нас больше нет. Тишина. Мрачные будни, наступит день судный. Люди как люди, так же трудны. Так, ребята, я приехал. Так, нужно его застрелить, да? Как-то... Нет, это не подойдет. Вот это подойдет. Так. Давай иди. Все, застрелил. Все нормально. Давай заканчивай. Все, пусть будет. Кашель громадный. Пойду я в больницу узнаю, что у меня за кашель. Так, сейчас я узнаю. О, салам алейкум. Да я знаю. Кому мне подходить? Регистратура. А куда мне идти? Вон туда, да? Да, вон туда. Ща он... Да ща у начальника спрашиваю. Начальник, алло. Пахан, слушай. Ну все, ребята, оказывается, все-таки нужно туда. Все. Мне доктор сказал, чтобы я купил мукалтин. Посмотрите, если будет хуже, то идти опять в больницу. Ну, все нормально. Так, где эта аптека? Где аптека? Ладно, ребята, я куплю мукалтин. Как я куплю мукалтин, я поеду к Дизелю, и там я уже включу камеру. Давайте, ребята, погнали. Над головой небо, снова один встречаю рассвет. И как Ну, бы душа тут не пела, ты чё? нас больше нет. А если я взорвусь, ты чё? Нас больше нет. Ты мне задание дал. Тишина. Ладно, постараюсь. Ладно. Ребята, Дизель мне такое задание дал. Мрачные будни, О, Дизель. люди как люди, так же трудны, так же и грубы.
страшноватенько как-то. Всех нас рубит, и останется лишь тишина. Прости меня, мама, за слезы. Прости, любовь, за несерьезность. Но лучше поздно, чем никогда. Осознать, кто я и где я. Где я? Где я? Где я? Где я? Туманом дождем, под майским солнцем рожден, а тишина мой дом. И как бы не было туго нам, побольше люди добра. Над головой небо, снова один встречаю рассвет. И как бы душа тут не пела, но нас больше нет. Нас больше нет. Нас больше нет. Блин, сука. Ты тихо, ты не видишь, ты куда едешь? Жива. Жива. Чё ты стал? Вали давай. Головой небо, снова один встречаю рассвет. И как бы душа тут не пела, но нас больше нет. Нас больше нет. Вот он. Нас больше нет. Где стать? Тишина. Ладно, тут встану. Мрачные будни, наступит день судный. Люди как люди, так же трудны, так же и грубы. Враги, други, в итоге всех нас рубит. И останется лишь тишина. Как тебе, блин, тут довести, а? За слезы. Прости, любовь, за несерьезность. Ладно. Чем никогда. Ладно, ребята, ну на этом я уже буду видео заканчивать. Но вы не забывайте подписываться на я этот грузовик довезу. Ну, давайте, всем пока. Пока, ребята. Пока.